Смотри, три Ленчик на силовую заброс. Шановне панство, я вас вітаю. вы на канале GetFish. И сегодня мы приехали на карася. А наш специальный гист кто? Лёня, привет! Всем хорошей рыбалки. Всем всего. Починаем. Сегодня в меню карась чесник, карась юнтеч, додаток чесник, красный опарик, красный храбак. Сегодня будем ловить на гидовой снасти. Так уж, выпробуем Спікер, нова вудка в моїй колекції. Остасіка перша клювання і щось є. Ось дати веде, від сюди. На що взяв? на піноблос. На верхній гачок смактунець, на ніжній роблений. Робак, красний. Ловись рибка велика та маленька і дуже велика. Виберемо маленьку дистанцію. Ось та сама кошатник клює. Що є? будь пожалуйста. Да ничего нет, ничего нет. Что, там запутался конкретно? Тюб, да твою мать. фокус фокус. на кушать же понял никогда не понятно он же ж этот он же сам по себе тяжелый неудобный mm -hmm. не ничего нет mm -hmm. ну либо есть что-то очень прям мелкое видишь сколько ленчик mm -hmm. сколько маслать надо после Макса заброса. Ну слышишь, пожрала его хорошо. Станислава. Какая яркая. клеванья. Что там у нас? Там у нас круазь. Ух, хороший ушей какой. А слышишь, он тебя нормально заводит. Да, я теперь что-то есть, там и бьет нормально. Так, выводи выводи удилище. Во, глядь какой карась. Ну, слышишь? Креп? Давай эти большие. Я за большой рыбой приеду. А, а, ты что? Не, ну слышишь. Вот так, заводишь. Не, стоп, поворачиваю сразу катушкой вверх. Ты тупо вот так как забрасываешь, так и держишь. Да, вот так. И забрасывай. Отпускай в момент, когда... Да не так. Руку заведи за голову. Да, хай. Ну вот так, да. Бросай. Ну а смотри, как полетело. Мелки в голову. Почти. Есть ощущение, что там сидит мелкая хуйня есть ощущение, что не мелко. А куда ты пошел? Куда пошел? ты пошел? Все ловлять от кремена. Стандартик. Стандартик. Э, Максик, поставь. Эту штучку. Я поставил. Уже поставил? А да что это, такое? Та это там специальная принада, вымоченная в чесноке. Ну Нет, то с Макдональдсом. Оля, не это... набор. А. Куда ты меня заводишь? Иди сюда, большиной карась. Какой? Ух, слышишь? Теперь есть что-то трава что ли? Не знаю. Здравствуйте. Сегодня фанатик. И снова на фанатике Плавунеть рулить. Плавунэйц, так. А ты слышишь, что-то летит как беспилотник? Еб твою мать. О, карасик. Ну все, без риби не уїдеш. Програму мінімум я виконав. Підмагав свого карася. А програму максимум не виконав. Вудку нову не розловив, хоча на неї було дуже багато клювань. Але буде це наступний раз, я думаю. Стасик. Вам Сьогодні слово. дуже добре клювало, багато карася, нуль плотви, що дуже засмучує. Тому будемо чекати наступний виїзд. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.